Всем привет, ребятки! Вы на канале э, тузик э, Волк, и я в этом видео расскажу, как убирать замок с видео. Вот уже мои видео, и э, я вижу, что одно видео с замком таким, и его никто не может посмотреть, кроме э, меня. Как это убрать? Мы нажимаем на вот эти три кнопочки, и нам высвечивается э, такая рамочка. Э, и нам нужно нажать «Сменить расширение налаштувания в студии». Я сейчас покажу, какую программу нужно закачать, чтобы э, это сделать. Вот эту э, программу нужно э, закачать, и тогда ты сможешь это э, сделать мы уже зашли лесю да, и вот опять рамочка, и, и мы можем изменить на Нужно нажать на приватное. И тут нам высвечивается это для всех, не для всех и приватное. Нажимаем для всех и нажимаем сбери хти. Только Лок забыл сказать пока, так что я э, сделаю это э, хлипчик. Всем хорошего просмотра, всем пока!